Здравствуйте. По традиции время вечерней смены и подведение итогов дня. 14 апреля во Владикавказе состоится Всероссийская ярмарка трудоустройства. Это мероприятие полезно и работодателям, и соискателям. Первые рассказывают о своих вакансиях, вторые примеряют заявленные требования и условия уже к себе. В накладе не останется никто. В этом уверены в Комитете Республики по занятости населения. Правда, Альбина? Правда. Здравствуйте. Добрый вечер. Насколько я помню, это ранее звучало как ярмарка вакансий. Название синонимичное, но все-таки оно изменилось. Изменилось ли что-то внутри самого мероприятия? Немножко изменился бренд, так скажем. Ярмарки, которые мы проводили перед ковидом в 2019 году очень активно, в 2018 году, они носили локальный характер. То есть мы в основном предлагали места работы непосредственно в республике, а сейчас это общероссийское огромное мероприятие, которое объединяет все 89 субъектов и призвано познакомить любого из соискателей абсолютно с любым предложением в любом из этих 89 субъектов. Как же оно будет проводиться? Где эта локация и кто заявлен как участник? Уже известно, может быть, соискатели даже. Мы сейчас готовимся пока к региональному этапу, и он действительно пройдет 14 апреля. И мы хотим, чтобы все зрители вашего канала обязательно услышали и приняли эту информацию. Мы буквально напросились во все студии. Мы хотим, чтобы охват зрителей и людей, которые слышали о том, что это мероприятие будет и захотят в нем принять участие, был максимальным. И мы разделили, буквально 5 площадок у нас будут работать в этот день. Это главная площадка, это фойе Национального музея на проспекте Мира, 9. Записывайте адреса. Да, обязательно. Затем у нас будет такая небольшая профориентационная, так скажем, просветительская площадка. Она будет в Центре опережающей профессиональной подготовки. Это территория строительного техникума Голковского, 221. И у нас будет 3 районные локации. Это город Ардон, Дом культуры, это город Беслан, также Дом культуры, и здание администрации местного самоуправления в Алагире. То есть соискатели еще на стадии формирования, да, вот эта общность. Могут выбрать, куда им удобнее прийти. И самое главное, зачем они туда хотят прийти. Но я к тому, что список участников уже утвержден, да? Что касается соискателей, непосредственно самих граждан, то, конечно, мы в первую очередь обзвонили своих безработных граждан, ранее состоявших на учете в службе занятости, на сегодняшний день находящихся в поисках работы. И, конечно, мы приглашаем любого жителя нашей республики, который нас сейчас слышит, который находится в поисках работы, или, допустим, у него эта проблема не решена до конца, приходите к нам. Познакомьтесь с тем, что сегодня предлагают работодатели Северной Осетии и еще более чем 40 субъектов. Я так сфокусировалась на интересах населения, что постоянно подменяю понятия. На самом деле меня интересует работодатель. Вот их список уже есть? Их список есть. А назовите. И в него на сегодняшний день входят 45 организаций. Это достаточно много. Это практически, наверное, все наши промышленные предприятия, это предприятия легкой промышленности, это и наши работодатели в районах, которым удобнее будет расположиться на площадках тех 3 районов, о которых я сказала. Но мы над этим списком еще работаем. Мы принимаем заявки до сих пор. И если кто-то из наших уважаемых работодателей меня сейчас слышит, мы готовы рассмотреть вашу заявку. Вы ее должны успеть подать за 10 дней раньше. То есть это будет у нас, получается, до 4 апреля, до завтрашнего дня. И ваши вакансии должны быть размещены на единой цифровой платформе не позже, чем за 3 дня до начала ярмарки вакансий. Поэтому, если все еще актуально ваше предложение, мы готовы его услышать, обработать. Ну, давайте тогда скажем и о требованиях к участникам и работодателям. Ну, у работодателей единственное требование, у них должна быть потребность в рабочей силе, разумеется. То есть вы в поисках подходящих работников, вы по-прежнему хотите увидеть работника своей мечты, и мы готовы вам в этом помочь. Если это соискатели, то требований практически нет никаких. То есть это главное ваше большое желание обрести также работу своей мечты и постараться познакомиться со всем предложением, которое на сегодняшний день рынок предлагает. Как это обычно происходит на практике? Мы разместим в фойе главных, самых крупных работодателей, тех, кто, как нам кажется, предлагают наиболее приемлемые вакансии и по заработной плате, и по уровню квалификации. И каждому из них
в фойе Национального музея можно будет подойти лично, посмотреть, какие конкретно вакансии предлагаются, непосредственно представителю работодателя задать свои вопросы и таким образом избежать недоразумений. У нас работодатели, если вы спросите, все наперебой говорят, что они не могут найти для себя сотрудников. Если вы такой же вопрос зададите соискателям, он скажет, что нет, подходящей работы нет. И поэтому вот эта площадка, она для этого и работает, для того, чтобы они посмотрели в глаза друг другу и задали самые насущные и интересующие вопросы. И самое главное, услышали на них ответы. Поэтому работодатели, можно каждому из них подойти. Можно подойти к нашим специалистам, которые будут представлять вакансии в остальных субъектах. Если, допустим, вас там что-то заинтересует, можно записаться на онлайн-собеседование, которое мы проведем чуть позже. Все будет зависеть от того, какой интерес мы увидели у своих соискателей. Мы готовы соединить их с любым субъектом, с работодателем, и таким образом вы можете тоже опять задать все интересующие вопросы и решить, надо вам это дальше или нет. Я так понимаю, что один из насущных вопросов, из тем, которые волнуют соискателей, это размер заработной платы. Разумеется. Это самый главный, самый первый вопрос. Конечно. И мы озадачились, сняли опрос по этой теме. Предлагаю вам ознакомиться с тем, что наши жители думают по поводу того, какую зарплату они считают для себя приемлемой и адекватной. Чудесно. Давайте. Ну, не меньше 50, конечно. Правильно. Это прожиточный минимум. Если считать, что за все надо отдавать, и еще остается на питание, то это даже еще мало. От 30 тысяч. Думаете, вам хватит? Ну, да, хватит. Судя по ценам, наверное, 1070-80 не меньше. Ну, для адекватного такого существования, как я считаю. Ну, пока для начала 40-50, а дальше уже и повыше, побольше хотелось бы. 1050. Думаете, вам этого хватит? Ну, в месяц, да. Я бы хотела меньше, потому что я даже не знаю, куда тратить эти деньги. 100-120 тысяч. От чего зависит эта сумма? Ну, я себя так оцениваю, свой труд. Ну, насколько я знаю, средний размер заработной платы считается в России 40-50 тысяч в пределах. Реально он у нас в республике 15 тысяч. И по субъектам федерации точно так же. Вот если бы реально была средний размер заработной платы 50 тысяч, это было бы на сегодня приемлемый вариант. Ага, вот, пожалуйста, наверное, стоит прокомментировать как раз последний ответ мужчины о том, что по России вроде бы 40-50, а по факту на На самом деле этот опрос подтвердил все наши наблюдения. Мы действительно ориентируемся на зарплату в районе 30 тысяч. Это уже тот разговор, который может быть результативным для соискателя. Мы на сегодняшний день предлагаем вакансии наших работодателей, которые в среднем предлагают базовую заработную плату в размере 20 тысяч. Но опять хочу сделать акцент базовую. То есть к ней еще, скорее всего, будут стимулирующие, там еще будут выслуга, категории, всевозможные надбавки, но их, как правило, работодатель немножко прижимает для того, чтобы убедиться в том, что тот сотрудник, которого они хотят взять, стоит тех денег, которые на него потом потратятся. И они хотят видеть какой-то рост заработной платы и стимулирующее движение. Да? То есть от сотрудника требуются дополнительные усилия, они стоят дополнительных денег. На самом деле могу сказать, что мы предварительную работу перед ярмаркой вакансий тоже провели. Мы получили действительно огромное предложение от более чем 40 субъектов нашей страны и отобрали из них вакансии, которые начинаются с заработной платы в 60 тысяч. Неплохо. И опять же, учитывая, что это будет переезд, это будет работа в другом регионе, мы даже считаем, что 60 этого тоже недостаточно, и там диапазон 60-100 тысяч, да, и выше. Поэтому мы считаем, что топ-200 вакансий, которые мы на сегодняшний день сформировали, к концу недели это будет топ-300. Это самое интересное предложение, которое сейчас общероссийский рынок труда может предложить нашим жителям. Ваши рекомендации тем, кто хочет удержаться на месте, пройти испытательный срок и получить те самые надбавки от работодателя, пожалуйста, вы не первый год в этой сфере, в этой области и можете, наверное, как-то направить всех наших зрителей. Вот скажу совершенную банальность. Самый большой фактор для того, чтобы и удержаться, и понравиться, это большое желание. Хотеть вкладываться и душой, и своими возможностями, и расти, и к чему-то стремиться.
И даже невзирая на уровень заработной платы в начале. Потому что любой работодатель требует вот этого стремления, и он его отмечает как самый главный вклад в развитие его бизнеса. Поэтому покажите работодателю, что вы заинтересованы, покажите, что вы хотите расти вместе с ним, и вы хотите, чтобы его бизнес рос за счет того, что вот такие сотрудники у него в коллективе находятся. А работодателям могу посоветовать только одного. Создавайте эффективные команды. Это люди, которые действительно горят идеей вашего бизнеса и хотят вместе с вами достичь высоких результатов. То есть не желание зарплаты, а желание работать и показывать результат. Зарплата – это, безусловно, очень важный фактор. Но, как правило, особенно когда молодой специалист зациклен на размере заработной платы, и он пока не до конца соизмеряет, насколько он сам стоит тех денег, которые хочет видеть в качестве поощрения за свой труд, вот обычно такая история бывает короткой и не очень яркой. Скажите, вы упомянули о трудоустройстве за пределами республики. То есть есть такая практика, да, куда наши земляки уезжают, где они трудоустраиваются и по каким специальностям? Ну, учитывая, что на территории нашей республики функционирует федеральный вуз, и не один, могу остановиться именно на Горно-металлургическом институте. Готовит он специалистов и готовил в советское время для всего Большого Советского Союза. И прямо сейчас действительно очень много специалистов не могут найти работу по специальности, которую получили в этом вузе, потому что у нас элементарно, даже последнее предприятие, которое было, электроцинк, закрылось. И поэтому Норильский никелеремонт – это основной крупный работодатель, который сейчас работает с выпускниками ГМИ и в большом количестве желает их трудоустраивать, хочет видеть их в числе своих работников. И поэтому пока мы работали на них. Но вот эта практика, когда нам присылают дополнительную потребность остальные субъекты, она как раз приурочена к ярмарке вакансий, которая у нас будет проходить. И мы посмотрим, насколько это вообще интересно. Предварительное знакомство с этими вакансиями пока не может подтвердить большого интереса. Пока, к сожалению, не видим его. На онлайн-собеседовании у нас буквально там единички записавшихся. Но мы хотим посмотреть, как это на самом деле. Я думаю, что площадка нам в этом будет в помощи. Вот ярмарка вакансий, ярмарка трудоустройства – это такой яркий и удобный способ наладить контакты между работодателем и соискателем. А что еще, если вот, вдруг кто-то упустит эту возможность, и как ему, этому соискателю, найти работу сегодня в Осетии? В любом случае, каждый из наших центров занятости, который располагается в городе Владикавказе, во всех районах, готов принять любую вашу заявку, принять резюме. Допустим, если даже сейчас вы пришли на ярмарку, походили там, допустим, познакомились с предложением, ничего вам не понравилось, допустим, ничего вам не хочется продолжать тему разговора с этими работодателями, мы готовы принять у вас резюме, поработать с вашим резюме и предложить все, что на этот день по вашему запросу есть. То есть мы в любом случае вас познакомим, даже если не в течение 14 апреля, но в любом случае в ближайшие дни с вами свяжутся и скажут, что конкретно вам могли бы предложить. Кроме того, для работодателей мы готовы разъяснить возможности участия в программе дополнительных мероприятий, предполагающих государственную поддержку. То есть у нас продолжение прошлогодней темы, и, естественно, мы бы хотели, чтобы больший круг работодателей познакомился с тем, каким образом можно получить часть заработной платы сотрудникам, которая выплачивается в период каких-то сложностей у работодателя. Это может быть и временное трудоустройство на общественные работы на 3 месяца. В этом году возрос размер минимального размера оплаты труда уже 16 242 рубля. Следовательно, и размер возмещения тоже выше. То есть на каждого своего сотрудника, который находится у вас под риском увольнения, но вы заняли его на 3 месяца, вы сможете каждый месяц получить больше 21 тысячи рублей. Может быть, это не архи большие деньги, но умножьте это на численность в 100 человек, и эта сумма становится намного интереснее. Поэтому работодателям рекомендуем, помимо того, что вы посмотрите, кто из соискателей хочет у вас работать, пообщайтесь с нашими инспекторами, спросите их, что нужно для того, чтобы стать участником программы, и посмотрите, интересно ли вам это. Это одна из возможностей. И Центр опережающей подготовки, это тоже будет интересно школьникам, родителям, тех молодых людей, которые еще не определились с выбором профессии. Можно будет задать вопросы нашим экспертам, профориентологам, и таким образом попытаться найти то оптимальное решение для своего ребенка,
на ближайшие 4-5 лет и, может быть, построить какую-то иную траекторию движения, которую вы себе до сих пор не представляли. Благодарю. Надеюсь, что 14 апреля огромное количество вот этих пар работодателей и соискателей Соединиться. придут к общему знаменателю. Да. Благодарю за беседу. Реклама на канале, не переключайтесь. Относящийся к иранской языковой группе астинский язык на протяжении веков был окружен языками совершенно от него отличными. Нахскими, абхазо-адыгскими, тюркскими и картвельскими. Такое соседство не прошло бесследно, и взглянем на астинскую фонетику, лексику или грамматику, и такое впечатление, что астинский язык, он более кавказский, нежели иранский. Но родственная связь все же прослеживается и отражает не только лингвистическую, но и генетическую общность двух народов. Двусторонние отношения между Северной Осетией и Ираном планомерно развиваются, как и контакты нашего исследовательского института и вузов Тегерана. И еще одно тому подтверждение – визит к нам Ауранга Изади, доктора филологии с целью изучения астинского языка. И вот сам ученый муж у нас в студии и вместе с сотрудниками института готов рассказать о том, что ему удалось освоить за это время, что он находится в Осетии. Ну и пару личных вопросов мы ему, конечно, тоже зададим. Здравствуйте. Ауранг, я буду к вам обращаться, а Эльбрус Батырбекович нам будет помогать, да, в понимании друг друга. Как вам в Осетии? شما که اینجا اومدید خوب است اینجا. البته بسیار خوبه. خدا ما از جهت فرهنگی خیلی به مردم اوستیا نزدیک میدونم. به خاطر اینکه این سابقه فرهنگی کمک میکنه به یگانگی ما و درک همدیگه، درک بهتر هم. Мне, конечно, Осетия очень понравилась. Я же чувствую, у нас близость родственная. И я вот, когда вступил на эту землю, в Осетию, мне очень понравилась Осетия. Я чувствую вот эту близость. Впервые в Осетии, Ауранг, верно? Да. اولین بار هست که شما آمدید. دومین بار در روسیه، اولین بار در اوستیا. Диана Вайнеровна, это ведь все стало возможным благодаря сотрудничеству вашего института и Ирана. Оно многолетнее? Оно многолетнее, с 2018 года. Оно началось в 2018 году, продолжается до сих пор. Мы сотрудничаем с университетом имени Аламета Батабаи, вот, в котором работает Ауранг. Мы сотрудничаем с университетом Аль-Захра, женским университетом, и мы сотрудничаем с Институтом кавказоведческих исследований при Тегеранском университете. И получается, что господин Ауранг, он не первый, кто сюда приехал в рамках этого Да, сотрудничества. можно сказать, налажена работа по стажировкам иранских специалистов у нас в институте. И налажена работа, как это сказать, на расстоянии, то есть это общие международные проекты. У нас состоялось 2 выездные конференции в города Тегеран и Казвин. И вот результат этих конференций наши сотрудники посетили эти города с научной целью. Мы пишем статьи общие, уже около 25, то есть очень активно развивается наше сотрудничество. Ауранг, что вы успели? Во-первых, как долго вы здесь находитесь, и что вы успели за эти дни сделать, посетить или, может быть, над чем-то поработать? از یک طرف چه مدتی که شما اینجا هستید و که اینجا هستید چه کاری کردید اینجا، چه به دست شما آمد، مثلا چه دستاوردی داشتید یا نداشتید؟ البته من حدود 1 ماه هست، کمتر از 1 ماه که اینجا هستم و 2-3 روز دیگه هم برمیگردم. در این مدت 1 ماه سعی کردم یک مقدار با ساختار زبان آسی آشنا بشم و برای خودم که علاقه من به زبانشناسی تاریخی هستش شباهت‌های تاریخی رو پیدا کنم. Я уже здесь около месяца, и, естественно, одна из вот моих целей, чтобы я более глубже вник в особенности астинского языка. И к тому же я являюсь специалистом древних иранских языков. Я часто нахожу вот какие-то слова, которые совпадают с иранскими языками. В осетинском много их, таких слов, которые хорошо сохранены в осетинском языке. Например, какие это слова? Например, مثلا کدام چیز است واژه که مثلا شباهت دارد، مثلا شما میتونید چند تا بگویید در مثال؟
حالا یکی مثلا کلمه خورش که شما دارین ما در فارسی خوار داریم در فارسی میانه خوار به معنی خوب هستش و دیگه مثلا ریشه فعلی دعس که به معنی نشان دادن دعس شما دیش میگین چیزی مثل این Ну и вот, например, конечно, есть такие слова, которые даже в персидском уже как бы их нет. В древнеперсидском они были, в среднеперсидском тоже были, а в осетинском до сих пор сохраняются. Например, вот слово «хорш» у нас в современном персидском нет этого слова, но в персидском он сохранился. И много таких слов, которые вот в осетинском они сохранились, а в других иранских языках как бы они не сохранились. А как это возможно? و این چطور اینطور شد که مثلا شما حفظ کردید در زبان آسی شما در فارسی حفظ نشد خب زبان ها وقتی از همدیگه جدا میشن هر کدوم راه خودشونو میرن Ну, дело в том, что когда языки развиваются, они, конечно, могут отдаляться, и какие-то пути развития там уже начинают находить. Ну, наверное, исторически так сложилось. تاریخ اینطور شد که مثلا جدا شدند و همینطور حفظ شد یا نشد مثلا بله وقتی که اینا از هم جدا میشن چیزی که در زبان قدیمی تر هستش در زبانهای جدیدتر جدا باید پیداشون کرد. Дело в том, что, например, время идет, язык развивается, меняется что-то, и какие-то лексемы, они пропадают, они выходят из употребления. Ну вот в осетинском они много лексем сохранились. Я просто слушаю мелодику языка, и я не могу уловить общее. От чего так? من مثلا وقتی که پرسیدسکی Да. Вот من گفت که من چیز با میشنوم زبان فارسی رو من چیز رو شباهت رو حفظ کردن یا من نمیبینم حس نمیکنم مثلا ما مثبت هامون تا حدی شبیه به هم هستش مثبت هایی که در سایر زبان ها هست یه مقدار فرق میکنه بعد دیگه چطور یعنی شما مثلا در زبان‌های ترکی ما تلفظ ا و ای رو داریم ولی در فارسی من همچین تلفظ شما نمیشنوید. Ну, например, я это хорошо могу определить. Вот, например, я могу различать иранские языки. Конечно, осетинский язык уже отдалился, но все равно я вот чувствую, когда по-осетински, я слышу осетинский язык, осетинскую речь, я, говорит, конечно, я могу сразу понять, что это иранская речь. Вот если тюркский язык, например, там есть какие-то особые звуки, которые в иранских нет. Например. Вот в иранских нет такого звука. И много таких слов, есть много звуков, которые вот свойственны, скажем, иранским языкам, а не свойственны, например, тюркским языкам. А есть ли в иранском, в персидском языке вот эти смычные, гортанные такие звуки? А вот همین یعنی تلفظ مثلا اونجا تلفظ میکنند مثلا در قفقاز یک چیز تلفظ خاص دارند که مثلا قطع در فارسی هست یا نیست مثلا این تلفظ ویژه قفقاز هستش در فارسی اینطور نیست ما تلفظ شما رو وقتی میشنویم به گوش ما این خورده دور میاد Ну, конечно, такие звуки, они не свойственны иранским языкам, но они заимствованы, эти слова, которые, конечно, это кавказское влияние, но это особенно так не отражается в общем произношении персидского языка, в иранских языках. Диана Вайнеровна, чтобы вы не грустили, не скучали, давайте с вами немножко поговорим на тему того, из чего состояли вот занятия по осетинскому языку для нашего прекрасного гостя Уранга, и в чем была их специфика. Их всего 10, да, как я понимаю? Ну, они продолжаются. Даже завтра, в предпоследний день пребывания его в Осетии, он получит очередной урок по осетинскому языку. Ему преподает Мадина Дарчева, и очередной урок от Бесоловой Елены, она преподает, доктор филологических наук нашего института, она преподает ему русский язык. Он с удовольствием общается со всеми. Надо сказать, что вот именно его вот такое желание общаться абсолютно со всеми, и особенно с учеными,
как раз-таки вдохновляет и нас, показать ему как можно больше всего. Он посетил театр, оперу, он посмотрел все интересные здания в нашем городе, выставки, праздники. Он перезнакомился со многими людьми. Наши люди необыкновенно добрые, и они как-то вот открыты к общению. И Авранг идет им тоже как бы навстречу. Они поняли, что это гость. На базаре, например, ему бесплатно какие-то продукты дают и так далее. То есть у нас народ очень гостеприимный, это приятно. Эльбрус Батырбекович, невозможно не задать нашему гостю вопрос о кухне местной, о его впечатлениях и о, наверное, народе. Может быть, есть ли какая-то что-то общее между двумя нашими народами? Если да, то что? И что его приятно удивило в Астина? من چند تا سوال میخواهم چیز بکنم برای شما. مثلا غذایی که اینجا درست میکنند شباهتی دارد یا ندارد و یک چیز دیگه که مثلا مردم ما چه خصلتی دارند، چیزی که مثلا شما توجه کردید چی هست که مثلا که چه مردمی هستیم ما مثلا آسها. در مورد غذای شما، غذاتون غذای قفقازی، من غذای شما و ارمنی ها و گرجی ها رو به نظرم توی طبقه میبینم. به پنیر لای نون که به اصطلاح سرخ شده باشه یا پخته شده باشه علاقه‌مندین و مکتب آشپزی شما رو یه مقدار جدا از مکتب ایران میبینم. Ну, что по поводу блюд, вот какая кухня, у вас все равно кавказская кухня. Ну, есть это влияние кавказских народов, естественно. Мы вот жили на Кавказе, вы жили на Кавказе. Ну, в Иране, конечно, кухня так отличается, значительно все равно отличается. و در مورد ویژگی مردم اوستیا مهمان نوازیش یه خورده منو معذب میکنه، یعنی این حقیقت ماجراست، بخاطر اینکه خیلی صمیمی هستن، در این زمینه افراط میکنن. А народ, говорит, я такого гостеприимного народа особенно не встречал. Конечно, в разных государствах я находился, гостил, но, говорит, очень добродушный народ и очень меня... Ну, я, по идее, это ожидал, но уж до такого уровня, естественно, даже не ожидал. Очень искренний, очень хороший народ. Позволю себе, спасибо, конечно, за такую оценку, пожалуйста, поблагодарить Оранга. И позволю себе еще уточняющий вопрос задать. А что преобладает в иранской кухне? و مثلا اینکه ما خیلی خوشحال شدم که شما درباره مردم ما چیز کردید، یعنی تقسیم کردید، گفتید که مردم خوب هستیم ما. و مثلا من خودم یک سوال دارم، مثلا در طعامی که غذاهایی که در ایران شما درست میکنید چی است که اساساً از این چه چیز درست میکند، مثلا چه میخورن؟ پایه غذایی ما ایرانی‌ها روی برنجه و این یه چیزایش خوبه، یه چیزایش بد. Ну, мы в Иране больше всего у нас используют рис. Что-то вкусно, что-то может невкусно. По-разному, говорит, бывает. این تفاوت اساسی غذای ما و شماست. Ну, я думаю, что в основном вот излишнее использование, ну, это очень особое использование риса в этих блюдах. Вот это сильная разница, большая разница вот это и есть. И вопрос по нардскому эпосу. Удалось ли нашему гостю ознакомиться с ним? И если да, то его мнение об этом народном произведении. و یک سوالی هم دارم که در مورد فولکلور نارد، روایات که اینجا باقی مانده از باستان، شما این رو خواندید و چیز میدونید در مورد این نارد چه نتیجه گرفتید شما در این مورد؟ در مورد نارد من مطالعه گسترده ندارم ولی آشنایی دارم. شباهت بسیار زیادی به شاهنامه داره. البته روایت‌های پهلوانی شما با ما فرق میکنه. آس‌ها چند بار به مسیحیت نزدیک شدن و از مسیحیت فاصله گرفتن و این در اسطوره‌هاشون جای خودش رو باز کرده. Ну, конечно,
можно что-то сравнивать с шахнам. У нас вот фольклор шахнаме большей частью там сохранился. Конечно, там много и различий, но есть сходств, тоже много сходств. Очень интересно. Да. И говорит, это, конечно, исследовать. Я, конечно, глубоко, таких познаний не знаю. Я говорю, нартовский опус, это нужно этим заниматься. Но то, что вот насколько я обнаружил, очень много сходств, и нужно дальше работать по поводу этого. Дело в том, что все равно историческое развитие вот, иранцев и осетин, оно различное. У вас влияние все равно и христианство, конечно, так прослеживается. И поэтому это, конечно, повлияло. Но при этом очень много сходств сохранилось все. Диана Вайнеровна, вот по поводу шахнаме. Я знаю, что нартский эпос был издан на персидском языке пару лет назад, кажется. Да. Вот собираемся ли мы нечто подобное сотворить с поэзией Фердауси, с шахнаме, Но насколько перевести я на знаю, астинский? да, насколько я знаю, сейчас переводами этими занимаются. Занимаются? Ну, чтобы не соврать, Басиева Залина занимается переводом, по-моему, на астинский Фердауси, причем она работает с подстрочниками, то есть это будет очень приближенный к оригиналу перевод. Ну а что касается перевода нартовского эпоса на персидский, осуществлен перевод Лебединского, это ненаучное, популярное издание, и осуществлен перевод Марьям Шафаги, это тоже преподаватель того же вуза, откуда приехал Авранг, академической версии нартского эпоса. То есть мы скоро будем это видеть. Издание, оно уже в издательстве находится. И наш эпос востребован в Иране? Ну, знаете как, это будет происходить степ-бай-степ. Вот. Конечно же, специалисты в курсе того, что астины родственны народ персам, курдам и так далее, но основная масса людей, конечно, об этом не знает. И с помощью вот таких вот шагов, какие предпринял Авранг, какие предпринял наш институт, мы будем взаимознакомиться с культурой нашей. Мы с персидской культурой, с курдской культурой. Это много очень народов, кстати говоря, иранских. Не только персы проживают в Иране. А иранские народы из государства Иран будут знакомиться с осетинской культурой. И я думаю, вот таких просвещенных в этом плане людей будет становиться все больше и больше. А шахнаме здесь, на Астинской земле, будет востребован? Ну вот перед вами автор монографии Эльбрус Батырбекович, который сравнил, можно сказать, это первое вообще такое сравнение масштабное, нартовский эпос с шахнаме. Эльбрус Батырбекович, да, теперь вопрос к вам существует. лично, а не как к вам, лингвисту-переводчику. Насколько, вот кто будет читать здесь? Имеется Шахнаме. Да. Шахнаме – это великое произведение. С этим никто не спорит. Конечно, будут читать, потому что там много интересного найти можно. Ну, конечно, будут читать, еще как. Это великое творение, оно, конечно, нужно распространять, и мы должны дальше изучать и сравнивать. И свое что-то мы можем найти, и с нартовским эпосом. Дальше более глубокие сравнения какие-то тоже можно обнаружить, естественно. Еще одна ремарка. Да. В шахнаме изображен герой, один из главных героев зале. И исследователи, вот иранские исследователи считают, что в зале изображены сарматы, то есть собирательный образ наших предков, скифов, сарматов, алан. Так что нам нужно читать это произведение, чтобы увидеть, как же мы отражены в таком великом эпосе. Эльбрус Батырбекович, основная идея вот этой книги царей, по-вашему? Вы говорите, что каждый найдет что-то свое, а вот для вас, что вы там нашли? Ну, естественно, я Кроме больше материала. Сравнивал с нартовским эпосом. Да. Но это, конечно, меня больше всего это интересовало. Но это там и дело в том, что историю можно обнаружить. Даже вот, например, там представлены аланы даже. Обычно идут споры, кавказские народы, где они представлены, древность кавказских народов. Как раз-таки вот шахнаме свидетельствует, что аланы очень большую роль играли в истории, например. Какие-то народы кавказские, они даже вообще, даже вот грузины там не представлены, армяне мельком,
скажем, азербайджанцы, в то время их не сформировался этнос, а они там представлены очень активно. Вот, пожалуйста, мы можем там вот показать, что это не мы выдумали, это исторические свидетельства. Вот, пожалуйста. Ну, можно еще говорить о том, что есть классическая каноническая версия, да, Фердауси Шахнаме, а существует еще народный вариант Шахнаме. И у каждого народа, допустим, у курдов свой Шахнаме, вот этот эпос, причем он устный, и с этими текстами тоже нужно работать. То есть перейти уже от вот этой литературной версии, несмотря на то, что она древняя, средневековая, уже к непосредственно устному творчеству. Как народ это все воспринимал и отражал. А вот в вступлении к поэме Фердауси в популярном переводе там была фраза «Науку все глубже постигнуть стремись, познание вечного жажды томись». Это как раз про нашего гостя сегодняшнего. И мне хочется, чтобы он рассказал о том, чему он таки научился за эти уроки астинского языка. И, может быть, что-то сказал нам по-астински в заключении. چونکه شما آمدید میخواستید جالب شد برای شما زبان آسی و چند تا درس برای شما داده شد شما آسیتی رو یاد گرفتید یا چیزی رو اگر یاد گرفتید برای ما یک چیزی رو بگویید به زبان آسی. من به آسی نمیتونم صحبت کنم. بررسی من یک بررسی تاریخیه. من متخصص تاریخ زبان هستم. شباهت‌های تاریخی به گوش آشنا نمیاد. اما چیزی میتونید مثلا چند تا واژه مثلا من آب گرم رو میگم تفتون. هر وقت میخوام Авраам не пьет ни чая, ни кофе и просит тафтун. Я, говорит, больше все равно занимаюсь древними иранскими языками. Ну, осетинский для меня нужен для того, чтобы в сравнительном плане. Так, конечно, очень мало времени, чтобы я мог глубоко как-то познать, но я вот все равно, нужно время, чтобы я изучил осетинский язык. Тогда ждем вашего скорейшего возвращения на землю осетинскую. بار دیگه اگر باید بیایید اینجا که در عمیق‌تر یاد بگیرید زبان آسی را. الان هم کم یاد نگرفتم. من شباهت‌های تاریخی مثلا کلمه تفت رو ما عیناً در فارسی داریم و به معنی گرم هستش. ریشه هایی که در اینا میبینم رو در میابم. من با زبان محاوره‌ای کاری ندارم. کار من زبانشناسی تاریخیه. به گذشته ها کار دارم. Так бы и слушала. Ну, дело в том, что, говорит, я все равно занимаюсь древними языками. Ну, мертвыми, можно сказать, да, вот древнеперсидским, авестийским. Но я что-то, ну, много чего-то обнаружил. Нужно как-то... Осетинский уникальный в этом плане, потому что там много материала черпать из осетинского языка, потому что он особняком как-то развивался. Конечно, я хочу еще раз приехать и более глубже познать осетинский язык. Даже в моем деле очень важный язык, естественно. Ждем вас снова. Спасибо за беседу. Благодарю. Не переключайтесь, еще один блок впереди. Реклама. В 2014 году крокодил Гена, герой всеми любимого советского мультфильма, запел на осетинском. А теперь в знаменитую игру «Крокодил» можно играть и ронау. О самой идее, правилах и особенностях Кавкундарчика расскажет его автор Алан Схавребов. Здравствуйте. Здравствуйте. Я так ласково к нему обратилась. Я знаю, что вы сами из Южной Осетии, да. И вы там работаете на радио. Совершенно верно. И история нашего Кавкундарчика, она, собственно, там и зародилась, верно? Так и есть, да. Спасибо за Кавкундарчика. На самом деле у нас тоже такое нежное к нему отношение. Эта история зародилась тогда, когда мы на государственном телеканале Южной Осетии, телеканал ИР, сделали проект. Кавкундар, собственно, назывался. Там две команды садились, играли друг с другом в крокодила. Это известная игра, наверное, все ее знают. Игра пантомима, в которой нужно показывать слова, выражения, фразы из песни, не произнося звуков и слов. Это такая веселая игра, которая помогает людям лучше понимать друг друга.
И мы ее сделали на астинском языке, и она очень хорошо зашла, как говорят В современном мире. современные, да, молодые люди. И потом, через какое-то время, мы подумали, что почему бы не сделать из нее настольную игру, чтобы не только смотрели люди как зрители, но чтобы они могли принимать участие как сами участники. И вот мы пришли к такой идее, что можно сделать из игры «Крокодил», обычной игры, настольную игру. Назвали ее «Кавкондар», игра на астинском языке. Я вот сейчас думаю, может переименовать его в «Кавкондарчик» вообще, потому что мне понравилось. Не благодарите. Да, мы впишем вас в авторы названия. И игра на астинском языке, потому что, к сожалению, очень часто люди осетины не владеют астинским языком, и зачастую даже те, кто владеют, часто используют заимствованные слова и выражения и привносят их в астинский язык, тем самым как-то обедняя свой лексикон, свою речь. И вот мы хотим, чтобы благодаря вот такой игровой форме эта проблема была хоть немножко, ну, может быть, не решена, но мы как бы поспособствовали тому, чтобы люди больше общались на своем языке, на родном языке, чтобы запоминали слова и выражения. На какой возраст рассчитана игра? Возраст рассчитан на... Игра рассчитана не на детей, потому что тут есть сложные слова. На взрослых людей можно сказать, что это семейная игра. Я сам пробовал в эту игру. Это у нас прототип. Мы сделали такой пробный вариант. И мы его прокатываем в разных группах. Мы играли со студентами, мы играли с взрослыми людьми, мы играли с разными... В семье я дома играл. И достаточно хорошо заходит игра. Люди вовлекаются, люди начинают вспоминать какие-то слова, друг друга спрашивают, уточняют значение каких-то выражений, слов. И после того, как мы поиграли в одной взрослой компании, вечером мне пишут в мессенджерах, что я все время думаю про эту игру, я вот сейчас думаю, как бы я показала то или другое выражение. То есть она вовлекает достаточно сильно, и у нее остается такой, на мой взгляд, неплохой след. Я как понимаю, основная идея – это развитие астинского языка, да? Но если у людей сложности бывают на русском языке играть в эту игру и объяснять все в виде пантомим, то как это возможно, применяя осетинский? На самом деле осетинский язык очень легко объяснить, легко показать. На осетинском языке тут есть несколько групп слов. Во-первых, это существительные простые слова, существительные глаголы. Дальше идет сложное слово, которое более понятийное и которое не очень легко объяснить. Вот это сложности вызывает. Потом есть персонаж и выражение, которое может быть взято из песни, или крылатое выражение, или пословица, поговорка. И вот эти первые две части, первые два слова, существительные глаголы, очень легко показываются, очень быстро показываются. Они и стоят чуть поменьше по очкам. Третье слово, как я сказал, оно вызывает некоторые сложности, но ведь даже в игре «Крокодил» можно очень сложное понятие показать немножко по-другому. Не сам смысл этого слова, а как-то по созвучию, по каким-то ассоциациям. Если ты знаешь, с кем ты играешь, то легко можешь на одной волне показать любое слово, любое выражение. Я уверен, что в «Крокодиле» нет такого выражения или слова, которое нельзя показать. А что там за слова? Что в основе? Слова астинского языка? Или как-то они по тематическим разбиты направлениям, эти карточки? Да, сколько мы обратились. Их будет 132 карты. Здесь пока у нас около 50 карточек со словами. Есть еще специальные карточки, о них чуть попозже расскажу. Будет 100 карточек со словами. Нас попросили, чтобы они не быстро заканчивались. И мы вначале хотели 60 карточек сделать, но сейчас мы будем делать 100 карточек со словами, чтобы они как можно дольше не повторялись. И есть специальные карты. Мы обращались к специалистам. Да, про содержание. Мы обращались к специалистам осетинского языка, и из словаря все, что может пойти в игру, мы убирали очень сложные слова, мы убирали слишком простые слова. Это где-то средний уровень сложности, который обычному человеку, который слышит осетинскую речь, достаточно легко понимать и объяснять. Специальные карточки, они предназначены только для командных игр. Если играть команда на команду, потому что можно в одиночку играть, по одному в одиночную игру, а можно в командную игру. И здесь такие карточки,
которые усложняют игру или делают ее веселее, или делают проще. Например, одна команда перед тем, как человек начал показывать слова, может дать карту, которая называется «Анакухтай», без рук, и показывающий должен спрятать руки за спиной и таким образом попытаться показать какое-то слово. Я не представляю, как это возможно, но это очень весело, да. Есть дополнительная 1 минута, дается команде, если эта карточка выпадает. Есть... Да даже если целая жизнь. Ну, вы зря так думаете. Если вы попробуете поиграть, вы поймете, насколько это легко и увлекательно. Я, как понимаю, нет перевода на русский язык, да, условно? Нет. А может быть, стоило его сделать? Мы подумали, но решили, что нет, потому что на русском языке игра «Крокодил» есть в очень многих вариантах. И если человек хочет на русском языке, то может он купить на русском языке. Нет, это просто как переводчик. То есть такой, да, игровой переводчик. В компании, в которой обычно играют, у нас пару раз был 2 разных человека, которые не говорят по-астински. Да. Понимают, но не говорят. Это тоже частое явление такое. И в компании трудов не составляло понимать, что здесь написано, и что надо показывать, и как нужно переводить. А может быть, если вы соберетесь выпустить такую игру уже для младшей возрастной группы, может быть, там имеет смысл сделать перевод на русский язык, чтобы дети параллельно учились? Мы обязательно подумаем над этим. Мы хотим сделать на русский язык, но дело в том, что мы сейчас эту игру сделали только прототип, и мы объявили сбор средств на издание этой игры. Игра оказалась, что стоит недешево, и мы специально не обратились к какому-нибудь отдельному человеку, чтобы это был такой народный сбор, народный краудфандинг называется. Есть 2 большие платформы в России в интернете, куда любой человек может перечислить деньги для того, чтобы издать игру. Но здесь дело в том, что человек не просто перечисляет деньги, но он заказывает заранее предзаказ игры, он покупает игру, и как только мы ее издадим, мы ему отправим, где бы он ни находился, в России. Сбор мы объявили только по России, потому что из-за финансовых каких-то сложностей из-за границы пока нельзя переводить деньги, и туда сложно будет отправить. Как оформить предзаказ? Предзаказ есть такой сайт boomstarter.ru, ссылка у нас в Телеграме есть канал, там все ссылки есть, заходите туда, и там помимо игры Кавкундар есть еще несколько вознаграждений, которые вы можете выбрать. Можно заказать 1 игру, можно заказать 3 игры, тогда мы 1 игру посылаем вам, а 2 игры от вашего имени получит какая-нибудь школа на ваш выбор. Может, ваша родная школа или какая-то по соседству. Есть футболки с оригинальными рисунками Кавкундар, есть лот, который стоит дороже, но если вы его покупаете, если вы перечисляете эту нужную сумму, то ваше имя будет в этой карточке как персонажа, вы попадаете в игру, и про вас будет написано в правилах, которые тоже прилагаются к игре. Кстати, правила, они отличные в чем-то от оригинальной версии «Крокодила»? Нет, версий «Крокодила» тоже несколько. Здесь есть, если коротко, есть одиночная игра, как в нее играть, и есть командная игра. Одиночная это как-то совсем грустно, нет? Нет. Если людей мало и 2 команды не набирается, там человек 8, может быть 6, то один человек показывает слово из карточки, и тот, кто угадал, к нему переходит ход. Потом он показывает, по очереди показывает, кто первый закончил свою карту, тот и выигрывает. То есть уровень веселья не понижается нисколько. Спасибо и здесь вам еще записано про карточки, что они означают, про специальные карточки. Спасибо вам большое, что пытаетесь, и у вас получается разнообразить наш досуг с пользой для нашего интеллекта, и с любовью к родному языку. Спасибо вам большое. Благодарю, успехов вам в вашей игре. Спасибо большое. Это все на сегодня. Доброго вам вечера и до свидания.